Уважаемые владельцы автомобилей Aveo, не перематывайте это видео, такого вы еще не видели. Если Avro, можете плюнуть прямо в экран. Я был на двух вибростендах, не смогли определить причину стука. Вся ходовая новая. Говорят, у вас ходовая в идеальном состоянии. Ну блин, откуда стук, непонятно. Возможно, говорит, это амортизатор. Брак в амортизаторе, амортизатор не прокачали. Непонятно. Поменял я, поставил старый амортизатор на правую сторону. Ничего не помогло. Звук как был, так и остался. Подушка новая. Сайлентблоки все новые. А стук есть. Особенно когда машина пригружена. Так вот, причина, почему стучит подвеска, кроется именно в том, что нужно испытывать ходовую на загруженной машине. На вибростенде, получается, машину приподнимают и потом начинают снизу теребить колеса. Но потом тоже машину и опускали, но она все равно стояла пустая и создавали вибрацию. Но этой нагрузки пустой машины недостаточно, чтобы увидеть проблему. Я уже поставил просто видеокамеру, начал ставить видеокамеру на те узлы, на которые у меня есть подозрения. Идет съемка. Камера эндоскоп уходит под капот. И вот под капотом провод идет. Под капотом. И вот сама эта камера маленькая такая, удобная. Это освещение, чтобы вам было видно, как работает опора. В салоне один водитель. Трогаюсь прямо. Плавный поворот направо. Выравниваю чуть налево. Небольшие ямки. Бордюрка. Поворот направо, переезд через небольшого лежачего полицейского. Яма. О. Сейчас подберу пассажира. Около 80 килограмм. О, хорошая яма. Я ніколи не бачив, щоб чоловік радувався так ямі. З тобою все хорошо. Це ти будеш лягати на дорогу, як будуть робити дорогу, сказати, ні, да? Капець просто. Прям да. Я прям балдею. Поздно, 10 часов только. Та це ж поки собрався, поки поїв. Це якраз ти мене трясеш. Зараз опять їсти захочу. Вези в ресторан. Много ямочек, хорошо. Ота прекрасно. Є. Сейчас тут разворот налево. Сейчас
скорость 20 км в час. А потом буде, а сейчас увеличиваем вес. Новый способ диагностики. А по лужам ты пробовал? Куда брызги летят? Видео, Что ты слышишь? наверное. Но все равно не жалко, хоть и такую нормальную купишь. Учитывая конструкцию стойки, по моему мнению, в данном случае поможет только замена пружины. Она, во-первых, приподнимет автомобиль, во-вторых, возьмет на себя часть нагрузки, которая сейчас передается в верхнюю часть опоры. Так это или нет, мы увидим это в ближайшем видео, когда я поменяю пружины. Так что еще предстоит большая работа по подбору пружины и их замене. Яма в асфальте. Это я еду и очень медленно. Максимальная скорость 20 км в час. А так где-то в районе 10 километров, потому что ямы, ямы, ямы. Яма в асфальте. Яма. Хай ему горит, блядь. Извините. Это французский. Яма. Отъезжаю до гаража, поворот направо. Поворот опять направо. Стиралка небольшая. Грунтовая дорога с камнями. Поворот направо. Выезд на бордюр. Левым колесом, правым колесом. Съезд с бордюра. Левым колесом, правым колесом. Поворот направо, яма. Опять яма.